Сегодня будем делать карамельки из сахара, меда, вода и сок имбиря. Это карамельки от кашля получится у нас. Итак, ставим, я уже здесь налила воду 25 мл вместе с соком имбирем, перемешанная пополам, 50 на 50. Сахара 150 грамм и 40 грамм меда. И ставим на огонь. Сначала огонь мы делаем большой. Вот. И перемешиваем все это и доводим до кипения. Затем, когда все это размешается, прокипит, мы убавляем огонь и будем варить на слабом огне до загустения этой смеси. А проверять готовность мы будем деревянной шпажкой. Будем опускать эту шпажку сначала в карамель, затем в холодную воду, берем шпажку. Вот. И будем проверять готовность, опускать в холодную воду. Если будем после того, как опустили шпажку в воду, доставать, и она будет твердая и хрупкая, значит карамель готова. Так, итак, карамель у нас варится.